Это якроба. Якроба вона. Я мотоцикл не для этих делов. Когда едешь 100, а там такой задний парень. Да. Ебать аппаратуру высадить. Это ужас. На спидбол, матресика! Скажи так, твои отношения невозможны, пока у меня не будет хотя бы 400 кубов и 5 передач. Бл***ь, мои спины, бл***ь. Что, болит жопа? Или нет? болит душа. А за ней очень сильно. Андрюха на катае, я на яве. Моя мы хуже. Ох. А? Холодно. Надо курточка, блин. Чуть-чуть Чуть-чуть все и холодно. Привет, Андрей. Скорость. Надо вернуться курточку взять хоть. Думаю, ну, жилетки нормально, а воно нифига. Когда я Александр, я настоящий Андр. Санечка делаю. Санечка вообще не привычно сзади сидеть. Ну ты прикинь, для него это ужас. Не за рулем. Для него это катастрофа. Так, Андрюха, если бы не пили, бы мне вообще классно было. Ах, конечно, это Да. Ах, визор. Просто в космос уезжаю. Ну и как это мне ездить? <laughs> Ладно, если бы я ехал с кем то китайцем, ну, допустим, с Саней, там, двухсотка, телефон КПТ. Со старта, да, мне сложновато. Но когда на трассу выезжаем, я вообще легко с ним держусь. Иногда даже обгоняю, что у меня на верхах момента больше Да Это, конечно, испытание для Явы. Конечно, сейчас выйдем на трассу, я буду именно догонять их долго. Просто у нас проблемы. У меня хоть трубы прочистились. Хоть трубы прочистились. Кто прочистили? Трубы. Ты не бачишь, сколько дыма было сзади? Бачу. Там просто облако. Ты едешь сто, а там такой и сзади падает. Да. Оху**, конечно. Мы этот хипиш не вывезем. Саверма. Рыбалка на 17. Дуры высадить. Это ужас. <свят> Братва, ну вы же со стартером هيا خلي поставку. Один телефон уже руки. Ша? На спидометре Сика? Ничего и не хе хуйня Что это сказал, я мы уже узнаем на записи. Спидометр скрита, чишо, чи, шо? чи свет? Что это за слово? Вас, это вот самые... А вы чуете, как руба? Как руба она? Скажи так, тебе отношения невозможны, пока у меня не будет хотя бы 400 кубов и 5 порядок. А что да 4? А? что 4 в тебя? Да. Да? Да. Но они длинные. про этим понял, если медленно я вам скакаю, балуют потом скуна. А у тоже. ехать <laughs> Да пропал вообще из вида. <laughs> да я, ж же, же погнали беля магазина, Данечка, перед дождем. да, когда так ждать надо? Шо-шо? Когда так ждать надо? Нет, была б нормальная трасса, ехать спокойно можно. Ну, сотку там, да, типа? Да, да, да. Мы сейчас... А где есть? Да, да, да. Тебе третий мотоцикл, кстати, надо. <laughs> э -э да. Это <laughs> какая-то двухсотка, наверное, Лифан. А, да, написано себе 400. Да нет не понял, они делают. А что вы ждали? Двухсотка. сотка. ВС-200. Одна цифровая, И пластика, давай, там рамы нема, ни ну, что обвешивать. Ну mm. да, и ездить вверх. Вверх, вверх, А вверх, Лучше это быть, а не казаться. Поехали. <laughs> наоборот. Казаться, а не быть. <laughs> Давай, братуха, мы сейчас пиво постоим, попьем, а ты, ты как раз ну, фору тебе домой пойдем. Кого будет ты Что-то поехал. Да, конечно, поехал. Это я шутю, ну что вы, Начинаешь, мне унижать. <laughs> Не, я мог бы быстрее, но мне жалко ей. Конечно, а не по**й п... будет. А сколько тебе надо, чтобы я понимал ехать? 90-100. Ну, у тебя это 115 где Не, ну, спидометр тут чуть-чуть больше показывает. Я не почув, я ж не почув ни**ище. еще. я спрашиваю? у тебя Ну, хоть бензин есть. Ну все. Застивный карман, блядь. Давай, выход на трубу. Опять вырушаем, опять я догоняю. Они... Она след кричала. Не уходи, дай ее понюхать масло сначала. Интересно, что там Саня разговаривает, разговаривают Чайн-мовочка. Занадто. Идем на Сейчас, Это уже страшно происходит на этой дороге С улицу Мне кажется, их надо обгонять. Я градусов температура была. Gracias. Oh, no, no. Сейчас моему тормозам, лучше такого нет. Аккуратно с такими. мои спины И да? Угу. Копчик да? это болит спина там, да. Вот на одной поеду грубо. А так я не Правильно. Лёлка Бангарачут Арку Служитель открывает крышку Бензобака А там на туре бензина нет в Ваджи Гаишник говорит Мавра слишком 500 рублей возьми Иди заправь машину е... е Для нас от друга, да? Курим дыру. Что, болит жопа? Чи не? А болит э, душа. Душа? Душа! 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 Тут одна колонка, да? А, тут 102 там дальше? Ну, там не знаю. Тут дизель, 102. Что, ось бензин? Он да, заправляется типа потом я. Окей. Okay. 95 евро. Оп. Еще, еще. Да можно бензин лыть. Да вы okay. давайте прежде газировку еще расти как. Газировку? Кинь ее туда, помыться, потом достанешь. Ам-ам-ам. Да по-моему? 5 литров. Но я масла больше нема. Так бы да. А сколько сюда километров? 30 где-то, да? Это был круг 45. 45 даже. А что? Угу. А Ты думаешь до Харьков, хватающие нет? На центральном может. Ну, <laughs> ну тоже не на альфе, да? Ну типа. Ну трогай лучше, да. Старинка. Так, мне бы не мешало остыть чуть-чуть. Bye-bye. Enjoy each other. Bye-bye. Bye-bye. Все добре. Чекаю вас наступного ролику. Це моє плаче і до зустрічі. А ми сейчас ще доїдемо, ще докатаємо. Бахнемо по кам'яну, ну кам'ян. І, наверное, я вже где відпочивати. Все. все. Все, все добре. <ріст> <гул> а тут в кінці ты мне добавил, так хорошо. А? В кінці я тут да хорошо мне сделал. Где нам Вкусно. Я? Mm. Че? <гул> <гул> Фух, не, на кулике плачко полом. А Та колесо, сзади же А на твоем, коли мы тоді їздили, моя три дня боліла спина. Угу. <гул> ну помнишь? Це за кресо... за... Я тоді еще колесо да накачав 2,5. Да, ты не так набыло мне по спине, это ужас. Не, ну как прямо седушкой, так всегда еще нормально, ты типа. понял? Не, за амортизатора. Жесткий, понял? Ну, мне надо настраиваться, что да ли. Дымит, надо помягче. А тогда, наверное, никто не будет Наверное, может, рухнуть. Ну, бачишь, малый ТМ 140 40, понял, по он все похуй. лучше, чем... Лучше, конечно. замечаешь, с Харькова такие. Там он еще сам же. Ну да, сам же. Ну, оно опасно, ямка может очень длинно попасться. Ты все равно не пролетаешь, ну 150 лет. Там можно не пролететь. Ну прикольно все равно, сука, потихоньку едешь, а нереально, не ты понял? хотя yeah. Вот я бачу даже по андрюжине стилю езды, ты понял? И на раз, вууу, ты все равно от тебя... да. А надо. Дать на все, понял? Грустный глаз, ты Блядь. <свист> да хочется. Нереально вообще. По городу. Я пробовал медленно ездить. Не. Ты провокатор.